Надо помнить, что Путин ввел в России так называемый суверенный интернет. Ну нет. Да. Я когда разговариваю со своими друзьями, я и мой друг, человек, так сказать, довольно заметный, и не буду называть никого. Там блокируются многие сайты, это да, но... И разговор прерывается. Пока чебурнета там еще нету. Есть. Есть. Моих коллег с разных кафедр приглашают в ректорат и говорят, а что у вас там за странные лайки? А вот вы знаете, нам сообщили... Они просто мониторят. Они просто мониторят. Они все мониторят. И они в этом смысле отслеживают курс. Они не могут в эту беседу попасть, но они знают эту систему связок. И в этом смысле, если мы это будем делать, через 2-3 месяца у них стоит задача не давать молодежи ехать в Украину. Именно поэтому летом такие сложности. В этом году, для того, чтобы преодолеть эти запреты, у нас обычно 3 месяца длится вступительная кампания. А в этом году она длилась 4,5 месяца. Ну да, эти сроки продлевались в надежде, что все-таки крымчане поедут. И в надежде на то, что перестанут прессовать их на границе под предлогом карантина. Они же свой карантин объявили. В результате мы, во-первых, их всех сдадим на периоде подготовки. Вот такие-то, такие-то интересуются, у них трафик их связи именно на Киев. Давайте проверим родителей, еще что-то сделаем. Это было у нас. Когда в первом году, в 2016 году мы приняли вот эти 236 человек на первый курс, тогда министерство по старой привычке все списки вывесило в открытом доступе ко всем родителям поступивших. Пришли там, а почему ваш ребенок выбрал киевский вуз? Почему не вуз родной нашей новой страны, России, которая вернулась к нам? А как вы воспитываете ребенка? А какие у вас взгляды? Что вы ему внушаете? Вы патриот своей новой родины или нет? Это не игрушки. Мы ставим людей в сложное, опасное положение. Не надо этого делать. Они приезжали к нам, вы вот оговорились, наверное, в самом начале, сказали, что впервые без ЗНО. Мы 6 лет. Впервые во все вузы, во все. Не в центре Крым-Украина. Да, 6 лет мы работаем по системе без ЗНО, да. И вот они поступая, кто-то говорит, они освобождаются от ЗНО. Это неправда. Они сдают в рамках школьной программы, в прикрепленной школе экзамены, у нас сдают профильные экзамены, поступают, там не преподают украинский язык, там не преподают украинскую литературу, там не преподают украинознавство. И за первый курс вот в этой студенческой среде, где есть дети из Крыма, дети из Донбасса и вся Украина от Львова до Днепра, потому что наш университет полное зеркало всей Украины, всех ее регионов. Вот в этой среде они за 3-4-5 месяцев полностью адаптируются, они дополнительно изучают украинский язык, дополнительно изучают украинскую историю, все остальное. К концу первого курса мы ставим пробные экзамены, и они подтверждают все то, что закончившие украинские школы сдают легко, то же самое делают и они. Этот первый курс, это и есть и адаптация, и подтягивание, и социализация в украинской среде этих ребят. И потом они учились, потом он хочет дальше в любой другой вуз Украины. Он уже переводится туда, как украинский студент. Внутри Украины. Он не вызывает определенного отношения. Ой, он из Крыма. Не из Крыма он. Он из украинского университета, как все студенты, имеет право переводиться в другой украинский университет. К нам переводится из других университетов, и наши переводятся в другие университеты. Вот эта система позволяет им адаптироваться, и она их защищает. Потому что, к сожалению, порой в адрес наших крымских студентов и вслед, и в лицо некоторые говорят, вот они тут крымские, это вы продали Крым, это вы сдали все, приехали сюда, тут учитесь у нас, наши места занимаете, и так далее, и так далее. Места занимаем из 12 тысяч мест, так неловко, неправильно выделенных, занято 2,5.